Видел, как едет джип, проехал уже за полицейскими, ну, когда они проехали, за ним проехал за полицейскими, джип заехал во двор, закрылась калитка, э, я на минут пять отлучился отвезти обратно девушку, приехал обратно, вышел вот этот мужчина, э, общаться начал с полицейскими, они ему, я не слышал, о чем они там общались, ну, что они разговаривали, он начал что-то чуть-чуть размахивать руками, Один взял за руку с полицейских, но ну, они как-то там завязали, спотыкнулись, упали. И все, отдельно. Явным ознакомь алкогольного спинения. Ну, вы общались просто так. Ну вы стояли, ходили вот так, ну, типа потому никак. Що... весело. А ты нюхал? А что с Ну, зараз все им питание. А самый характерный запах алкоголю? Золото. На расстоянии 100 метров. Это было дальше, когда, получается, вы присели в машину, я подошел до вас и спросил, говорю, типа, может, вы продуете то зайдете обратно домой, и что у вас будет этот? Вы сказали, э э э э э э э э мы подъехали туда, э, там находился данный человек, э, который сидел на ступеньках. Э, мы начали заполнять э, протокол. Он э, пытался к нам подойти, ну как, если это можно назвать было подойти. Пытался что-то нам сказать, но я ничего не понимал толком, потому что с патрульных шел, что-то показывал. Явный был признак алкогольного обвинения, потому что был запах яркий алкоголя, спиртного. Речь была вообще ничего не понятна. Он пытался что-то донести, но я даже не понял, что он пытался донести. Он растянул рубашку, вот так показывал себя, что-то, смотрите, показал ноги, на колене была раздерта. Нам мы заполнили документ, протокол, мы его прочитали, расписался, и потом мой брат их же сам прочитал, расписался,